Новодвин встречает День Победы песнями и танцами. На улицах города работают фронтовые агитбригады. Настроение у горожан праздничное. Все ждут шествия бессмертного полка, традиционной майской эстафеты, митинга, танцевального флешмоба и, конечно же, салюта. Праздничный концерт передвижной агитбригады сразу привлек внимание горожан. Артисты выступали прямо в кузове бортовой машины. Фронтовые агитбригады играли важную роль на протяжении всей Великой Отечественной войны. Ведь они поддерживали боевой настрой советских солдат песней, музыкой и танцами. Сегодня мы с ансамблем назвали такую нашу концертную программу «На привале», где с нами могут вместе и потанцевать, и попеть всеми любимую известную русскую народную «Калинку», всеми любимый известный марш прощания «Славянки», «Туманы», «Частушки». Спойте, танцуйте, веселитесь! Фронтовая агитбригада – это целая летопись Великой Отечественной войны. Довольно часто идея выступления у артистов рождалась прямо на передовой. Хорошо выступают, молодцы. Вот и пришли посмотреть. Спасибо. Хорошее настроение. Праздничное. Днем Победы – это праздник, великий праздник нашей Родины. Они воевали, танцевали, пели, любили, а самое главное – верили в победу, которая досталась ценой миллионов жизней.